Вот вы сейчас 3 раза хлопали. Зачем, скажите, вот до того, как я появился? Вы думаете, я не слышу, да? Все слышу. Нет. Просто, вы же понимаете, сегодня первый день мы открываемся. Все утро работало. Днем работает на 50%. Настал вечер. Вы все хотите посмотреть, все отключилось. Поэтому мы немножко задержались. Всем здравствуйте. Еще разочек. Наконец-то мы дождались. Просто наконец-то дождались. Давным-давно мы мечтали об этом дне. Мы все, и те, кто со мной начинал, и те, кто со мной сейчас работает. А уж как я-то не спал ночами, я вам рассказывать не буду, потому что сегодня праздник. Мы сегодня говорим только о хорошем. Смотрите, мы сидим в замечательном зале, который построен нам Фланем. Компания такая строительная в Москве есть. Фланем. Если надо, обращайтесь, они вам построят. Есть компания Дока, которая занималась светом, звуком, механикой. Потому что, вот вы видите, я стою на... Вам кажется, что это круг. Да? Если подняться, то можно увидеть, кто впереди сидит. Это не круг, это кольцо круга. Круг за занавесом. У нас есть LED-экран, который мы будем использовать вместо декораций. Они нам просто не понадобятся. Такая современная технология. Сегодня кусочки этой технологии вы увидите. Так, сразу художник задергался. Потому что мы придумали с ним... А мы просто пристроим то, что мы придумали, в сегодняшнее существование наше техническое. Все у нас вроде получилось. Несмотря на то, что сегодня сложный день, и как-то мы не ожидали, что придет так много народу. Мы знаем, что на завтрашний недосып у нас ни одного места нет. Все места проданы, все 479 мест, которые у нас есть в большом зале. У нас сохраняется и наш малый зал, он немножко расширится. Было 89 мест, стало 95. Рядом с нами строится станция метро Окская, которую Сергей Семенович Собянин, когда здесь был 2 месяца назад, сказал, что откроет в 95 году. Вот он говорит, к вам тогда зрители повалят. В общем, все замечательно. Спасибо, что вы пришли к нам. И я сегодня вообще очень много людей, которые хотели какие-то слова сказать. Но если мы начнем говорить, мы не уйдем до утра, а нам утром ставить следующий спектакль. Поэтому мы сегодня на сцене будем праздновать, мы будем петь, танцевать, будет звучать наш собственный малый симфонический оркестр, чем сейчас не каждый театр может похвастаться. И я думаю, что там готовы. Ну тогда поехали. Оксану Николаевну Сац. Руководитель литературной части Академического музыкального театра имени Натальи Сац. Оксана Николаевна, ждем вас.
давно ждали, что вы к нам придете в гости. И я теперь понял ваш коварный умысел. В малый зал вы, конечно, не хотели идти, а в большой пришли. Вам слово. Вы ошибаетесь. Я бы пришла и в малый зал, потому что, в общем-то, искусство измеряется, а то, что большой зал, это естественное следствие того, что произошло в малом зале. Так что я могу только сказать, я могу порадоваться за вас вместе с вами и вместе со всеми остальными театрами. И если хотите знать, порадоваться тому, какие мы, потому что и вы, и я, и многие те, кто здесь находится в зрительном зале, наверняка бывали в разных странах, в разных городах, видели много прекрасного, но все-таки нет страны, в которой духовность была такой, где так любили настоящее искусство, где было столько театров. Вот сейчас в Москве присутствует 30 театров. 30 театров. И государство это субсидирует. Показывают... Да, на фестивале. Нет, на фестивале со всего мира. Сегодня, то есть со всей России показывают свои спектакли, и залы переполнены, потому что есть у нас вот эта духовная потребность видеть живое искусство театра, особенно если это живое искусство театра соединено с высочайшим живым искусством музыки. Поэтому открытие у вас новой сцены – это общая радость. Общая радость всех, кто любит театр и кто верит в нашу высочайшую духовность, духовность, которой ни один народ мира не может гордиться в такой степени, как мы все. Мы поздравляем вас всех от всей души. Спасибо. Сейчас я хочу на свое время разрезать нашу ведущую. Прошу. Насколько у меня хватит сил, но я постараюсь. Ой, какие ножницы, боже мой. Яночка такая красивая, жалко резать. Режем. На память друзей. Режем. Спасибо, Оксана Николаевна. Так, следующая традиция, которую мы не можем обойти мимо. В новый дом кто должен первым ходить? Конечно, кошка. У нас есть кошка. Где она у нас? Мяу! Мяу! Мяу-мяу! Мяу! Как славно и чудесно получилось, и все благодаря лишь мне, коту. Двери дома наконец открылись, и я вновь поздравить всех хочу. Что ждет нас дальше, время пусть подскажет, но в полночь волшебство не сгинет, верю я. А может, чудо вдруг случится даже, ведь все теперь зависит от меня. Мяу! Не подозревают люди, что решается конфликт. Но и путь счастливым будет, и исполнятся мечты. Una furtiva
Папагину, Папагину, Папагину. Нашего создания 1987 года. Долго искали, но нашли. Так. Посмотри. А вы идите ко мне, Дмитрий Ильич. Центр. А, вы тоже боитесь? А я всегда, когда бью, я попадаю по пальцу. Так, а фотографируют кто-нибудь? Застукай. Нет.
мальчик так. Мам, я заболел, все больше не учусь. Шабаш. Не хочу учиться, а хочу жениться. Не хочу учиться, не хочу учиться, а хочу жениться. Бледный будто мел. Да все ж это так. Ну, а если вдруг скажет, что дурак, а? И моряк, и я моряк, и с тобою на морях не страшны быть могут даже части. Потому что есть друзья, это он и ты и я, это лучшая семья, поверьте. Нам здесь вместе по пути до седьмого дна идти, на седьмое небо забираться. Заглушим мы даже гром, если хором запоем нашу песенку родную, братцы. Тили-тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-тили-лом. Мы тили-тили-тили-тили-тили, постом. Тили-тили-тили-тили-тили, тили-тили-тили-тили-лом. Мы с вами ходили сиам. Все, что должен знать матрос, ай, наш лидер! Кто не знает, кто не понимает, Анна! Ну вот мы и открыли свой 32-й сезон уже в нашем большом зале, в нашем доме, о котором мы все мечтали. И наконец-то мы все здесь. У нас сегодня замечательная труппа, которую вы все видели. У нас сегодня замечательный оркестр, который вы слышите. У нас замечательный дирижер, которого не так много раз пригласили. Очень много людей, которых вы сейчас не видите, но без которых то, что сегодня происходило, вы бы никогда не увидели. Наши звуковики, наши светики, наши Всем большое спасибо за сегодняшний праздник. И, конечно, спасибо вам, зрители.
Потому что сегодня до начала спектакля я совершенно случайно вышел в фойе, хотя не планировал, и мне встали зрители и говорят: как долго мы вас ждали, как мы очень хотели, чтобы все получилось у вас. Вот благодаря тому, что и вы хотели, и мы страшно хотели, все и получилось. Потому что я абсолютно точно уверен, что если человек что-то захочет, у него все получится. А знаете почему? А потому что мы чокнутые. Василий Макарович Шукшин таких людей называл чудики. Вот мы из этой породы. Потому что мы не под ноги смотрим, когда идем. Мы смотрим в небо. Только в небо не надо смотреть. Потому что мы все из мира звезд. Приходите, мы вам всегда рады.